Привет, друзья, с вами настоящий мотоциклист. Мы выбрались в Милан на выставку EICMA и, естественно, не можем пройти мимо стенда BMW, на котором у нас презентуют новый S1000RR. Мы про него уже записали для вас видео, надеюсь, что скоро опубликуем. И помимо этого, главная новинка, конечно, SRR. Здесь у нас новый R1250R, R1250RS, R1250GS Adventure. Давайте в двух словах. У Adventure 1250, помимо мотора, очевидных изменений, все это подробно можно посмотреть в моем обзоре 1250 GS. Небольшой фейслифтинг, изменились боковые панели, новые дуги, добавилось чуть-чуть разных опций. Смотрите, видите, красивые такие золотые колесные диски. Больше всего обновлений досталось 1250 RS, у нее новая морда, у нее теперь полностью светодиодная R1250R. Получил, само собой, новый мотор. И, наверное, самая такая заметная помимо мотора, это то, что у него теперь красивая Connectivity панель. Собственно говоря, эта панель теперь доступна для всех оппозитных. 850 Adventure по аналогии со своим предшественником имеет более развитую ветрозащиту, топливный бак увеличенного размера, регулируемые эндуро подножки и возможность регулировки положения ветрового стекла. И, конечно же, каждый год у нас обновляются цветовые гаммы. Вот, в частности, К1600 GT Sport версии теперь не синий, а такой черно-серебристый, что ли. У К1600 GTL теперь вот такой вот классный зеленый металлик. Он реально красивый и здорово смотрится. У Гранд Америки долгожданные задние колонки появились, которые нам обещали еще больше года назад. Вот они теперь есть, вот так вот выглядят. Послушаем, как они будут играть. Да, и подлокотники, собственно говоря. Они у нас то появлялись, то исчезали уже несколько раз. Вот они теперь тоже доступны. И новый цвет для Гранд Америки. Такой вот синий металлик. Яркий, красивый, нарядный. И обратите внимание на кофры. Вставочки у них теперь не черные, а хромированные. В составе хром-пакета доступна такая штука. Странное решение визуальное. Хороший мотик, отличное шасси, но вот эта вот морда, я прям не знаю, как на это реагировать, потому что прям страшно реально. Вот с этого ракурса. С насекомое. Знаешь, у меня ассоциации не с насекомым, а знаешь, собаки такие с вытянутыми мордами, типа гонщик, там борзых всяких, вот когда она зевает, вот примерно вот так выглядит. Хочу пожелать всем мотоциклистам, чтобы мотобат был только такой. Как думаешь, на новом SRR от такого мотобата уехать получится? Турботинголу нет. Вон она, наваливает. Зачем-то тормоз жмет в повороте, непонятно. Трейле, да? Никто до этого не осмеливался сделать такого цвета. У него 205 лошадиных сил. Они, к сожалению, только сухую массу дают. Но, в общем, что-то в районе 200 килограмм. И заявлена скорость там что-то в районе 300 км в час. На. Спасибо. Хорошая? Пахнет навозом. Навозом? Да. Вот что ты любишь? Вот прикольный мотик с точки зрения дизайна, на мой взгляд. Такой, знаешь, тоже стилизация под 60-е годы, наверное. Современной начинкой.
Дукати в свое время была такого же типа модель, называлась MH900. В честь Майкла Хелвуда сделанная. Но она как не залетела. А вот это, мне кажется, залетит, по идее, должна. Потому что реально красивая. Жопа классная. Особенно без лопаты. Я про мотоцикл, не про телку. На стенде BST, это производитель колес на самом деле. Но вот здесь у нас стоит, во-первых, такой легендарная такая штука, как коррелятом. Кто смотрит Кларксона, бывшую программу, те наверняка знают, как они любят эту машину. И машина действительно выдающаяся. Но меня вот внимание мое привлекло то, что я не знал, что они мотоциклы делают. А вот тут, походу, с ВФРным мотором, судя по всему, да, на какой-то своей раме. Написано, что сделанная вручную рама. Смотри, где у нее замок зажигания. Прикольно. Ну, что? Я думаю, что еще, наверное, лет 10-15 у меня осталось до тех пор, пока на 5:30 будет. Но, наверное, уже так потихонечку можно присматриваться, да? Когда повиснет, я обязательно приду и куплю себе Харлей. То есть, короче, если мы тебя увидели на Харлее, надо всем знать, что у тебя повис. Если я купил себе Харлей, то, видимо, да, это будет означать, что у меня повис. Насколько я знаю, здесь у них из новинок только электричка, не в смысле, что электроглайд, а в смысле, что на электротяге мотоцикл. Давай мы попробуем. А, вот же он, да? Харлей на электротяге как-то... Ну вот Харлей на электротяге, тем не менее. На самом деле Харлей, как бы, получается, первый из традиционных производителей мототехники сделал именно мотоцикл на электротяге. Двухколесный первый был у BMW, это был скутер Evolution, но это все-таки скутер. А это вроде как все-таки, действительно мотоцикл. Вот такой вот сделали, как он, Live Wire называется. Да, вот, собственно, тут и написано, что я. Вот так вот мы шутим, а раз и Харлей станет, наоборот, драйвером прогрессивных. Легко, BMW стал однажды. Да, BMW же тоже когда-то действительно была для пенсионеров считалась, и все тоже иронизировали, что типа, когда у меня повиснет, я куплю себе BMW. А потом раз, и все стало наоборот. Может, и с Харлеем так произойдет. Для тех, кому дует на стритфайтерах на большой скорости, есть решение. Отличное стекло от компании Quantum. Прям даже вот, хоть они мне не платят за рекламу, я готов отрекламировать. Вы ставите себе это стекло и едете, и вас вообще дуть не будет. Кава нам показывает новый литровый Versys, который они так, осовременили, скажем так. Насколько я понимаю, помимо того, что мы внешне видим, тут теперь светодиодная оптика, тут теперь Cornering Light. У них еще и обновилось существенно управление двигателем, то есть у них теперь Ride-by-Wire, у них теперь дроссельная заслонка с электроприводом, соответственно, там всякие режимы, трекшены и прочее стали посовременнее. Но вот этот мотоцикл, который перед нами здесь находится, это мотоцикл, по сути, если так проще говорить, из электрического MotoGP. Вот на таких вот они там гоняют. Наверху мы видим как раз ролик, где Макс Биагgi на таком наваливает. Комплект спортивного пластика для нового S1000RR. Можно посмотреть, как будет выглядеть. Версии Alpha Racing. Growing slowly, but every year a bit more, the better. So I think it's a good value.